Zombie Apocalypse. Однажды на Луне родился необычный малыш Шидыш. Я родился. Пирог. Сегодня у нас каша. Каша. Капочка улетела до самого вечера к сестрам, так что к чаю у нас ничего нет. Ну вот, а я уже пригласил друзей. Придется отменить. Деда, а давай устроим бабе Капе сюрприз и испечем к чаю друзей. А почему бы и нет? Здесь у Капочки была кладовочка. Вот она. Так, что у нас тут по плану? 2 пакетика травы, 75 ампул мескалина, 5 пакетиков диэтиламил лизергиновой кислоты или ЛСД, солонка наполовину наполненная кокаином и целое море разноцветных амфетаминов, барбитуратов и транквилизаторов. Ну что, продолжим? Представляю, как удивится Капочка. Прилетит, а у нас... Вот потом. А где орешек? Ну ничего, у меня еще есть. Что у нас по плану? Надо всыпать. Теперь нужно подождать, пока тесто не начнет подниматься. Срочно в печь. Деда, а все тесто не поместится? Мы затолкаем сколько сможем. Навались. О, порядок. Мир веселей, в доме чисто до раз гостей. А вот и пирог готов. Вы кто такие? Я вас не звал. Panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van.